А сейчас я расставлю один малюсенький заказик, который я вообще думал не расставлять, да. Ну, потому что он маленький, там, не стоит внимания. Но так как нет-нет, да, изобретает на мой YouTube канал потенциальный заказчик, да. Вот то, что в прошлом видосе видели, вот эта кухня была с волнами на радиусных фасадах и с двойками. И вот сейчас еще кто-то захотел, чтобы я ему покрасил фасады, вот как вот этот заказ был. Вот, так что как бы просто показать возможности, ну и плюс еще тут новый цвет, красная тонировка. Вот, поехали. Вот такие вот штуки. Что это сказать сложно? Это вот, ну вот это что-то типа пьедестал, да, такой. Это столешница с таким вот сечением. Вот, колонны, да, нестандартные колонны. Заказчик сам захотел, вот, чтобы были колонны вот именно такие, да, по чертежам заказчика, короче. Мне они, например, не нравятся, да, но он захотел. Тонировка, тон красный. Вот, это боковинки. Боковинки 6 миллиметров, называется «Сделай сам». Накладки. Вот, в общем, как бы, если хотите что-нибудь такое дорогое сделать своими руками, собрать, вот вам к Владу Фасаду, он вам детали наделает, ну, а вы соберете, и получится как бы, ну, максимально сэкономите. Вот это, я полагаю, задняя стенка какая-то, а вот эти фальшики, они неправильно, тут должны быть, а этот цоколя, короче, они не по периметру должны быть, а с одной стороны вот этот Г-образного сечения, а эти просто с одной стороны радиус, в общем. Вот, ну, как вот это, в общем. Вот это. Вот. В общем, такие фасады. Красный тон, коричневая патина. По правде сказать, заказчик принес образец. Вот такой, да? Совдеповская покраска. Видите, сзади такой, спереди такой. Вот. Но мы покрасили вот так. Ну, покрасили стандартной тонировкой. Я не захотел мешать что-то там. Потому что потом, когда появится дозаказ, когда я, допустим, в Беларусь уеду, то это все потеряется, что там мешали. Вот, и придется, ну, короче, проблемы будут. А так, просто красная стандартная тонировка, уголочки. И как бы, и все будет нормально. Вот, ну, конечно, он может придраться, сказать, блин, у меня он другого цвета, давайте переделывайте. Но, надеюсь, так не получится. Вот, это подоконник, я полагаю. Вот, потому что по одной стороне только профиль. Вот, в общем, такой вот малюсенький заказик, ну, зато возможности, показывает возможности и то, что Влад Фасад уже не брезгует и мелочевкой. Все.